Это новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Здравствуйте! Террористы на востоке Украины продолжают прикрываться мирным населением. В Краматорске Донецкой области боевики устроили штаб в доме малютки. Об этом сообщает спикер АТО Владислав Селезнев. Террористы расположились на первом этаже здания. Дети и персонал находятся на втором. Владислав Селезнев напомнил, села АТО не используют оружие против мирных жителей, не ведут огонь по жилым кварталам. И вновь обратился к местному населению с просьбой не приближаться к боевикам и их блокпостам. Госдепартамент США не нашел доказательств нарушения прав человека на востоке Украины со стороны сил антитеррористической операции. Об этом на брифинге заявила заместитель спикера Госдепа Мэри Харф. Так она ответила на вопрос о реакции США на возбуждение Следственным комитетом России уголовного дела против украинских военнослужащих. Когда страна пытается защитить свой народ от сеющий хаос вооруженных сепаратистов, взывать к морали неприемлемо, подчеркнула Харф. Премьер-министр Арсений Яценюк обещает, что президент Петр Порошенко, Верховная Рада и Кабинет министров будут действовать как единое целое. Об этом он заявил во время отчета о 100 днях деятельности правительства. Это, пожалуй, самое важное событие в парламенте сегодня. После его выступления народные депутаты приступили к работе. Как проходит заседание парламента, знает наш корреспондент Оксана Прышка. Здравствуй, Оксана, тебе слово. Здравствуй, Катя. Сегодня в парламенте на самом деле мало дел в сессионном зале, но зато жизнь бурлит в куларах. Прежде всего, и у спикера парламента Александр Турчинов поздравил всех нас, журналистов, в том числе и нашу съемочную группу с профессиональным праздником Днем журналиста. И, пользуясь случаем, и вас, коллеги, также хочу поздравить и пожелать профессиональных побед. А тем временем досталась журналистов съемочной группы телеканала «Россия» от депутата Олега Олеша. Который налетел на ребят называл провокаторами шпионами. Пытался сорвать карточки аккредитации. В конце концов, вывел со стен парламента, определив дальнейший маршрут. Мол, чемодан, вокзал Россия. Ну и как я уже сказала, на самом деле в сессионном зале делал мало. Действительно, депутаты провалили практически все законопроекты, которые были на повестке дня. Поэтому самым ярким моментом сегодняшнего сессионного дня является отчет премьера. Яценюка о 100 днях работы. Запомнила, что премьер отдает отчет, что удержать ситуацию в стране, сохранить единство удалось именно благодаря украинцам, которые заявили и показали себя не как население, а как народ, а Украину заявили не как территорию, а действительно как державу. именно вот с таким, с таким народом, с таким гражданам, гражданами мы сможем вскоре победить терроризм, сказал премьер. Давайте послушаем. Если мы вместе, то это единственный залог нашей победы. Именно поэтому мы побеждаем и мы победим. Украина избавится от террористов, и мы освободим Донецк и Луганск от тех, кто посягает на их будущее. Бандитизм и терроризм, которые спонсируются Россией, будет уничтожен. Бандитизм и терроризм, которые спонсируется Россией, будет уничтожен. Также запомнился яркий ответ Арсения Яценюка на вопрос регионала Чечетова о том, почему у нас девальвировала гривна. Давайте послушаем. Я вам дам рецепт, как вернуть курс 12 на 8. Найдите своего бывшего лидера Януковича. Пусть возвратит украденных 15 миллиардов долларов из золотовалютных резервов и сразу станет 8. Ну и закончил премьер свой доклад оптимистично, пообещал, что Кабмин готов и будет сплоченно работать с президентами парламента, как единое целое. Кать, пока все. Что ж, спасибо, Оксана. Напомню, с нами на связи была наш корреспондент Оксана Прыжка из Верховной Рады. Депутаты уже заслушали доклад премьер-министра Арсения Яценюка, приступили к работе, но пока не поддержали ни один из законопроектов. Премьер-министр Украины также заявил, что приток депозитов в банковскую систему Украины возобновился. Снятие денег, наблюдавшееся несколько месяцев, вполне оправдано в ситуации, когда по телевизору показывают, что на границе стоят российские войска, когда есть ощущение страха, сказал Арсений Яценюк. Однако за последние 10 дней люди начали возвращать депозиты в банки. Прирост небольшой, процента, но глава правительства считает, что сейчас для Украины и процента это уже позитив. Золотовалютные резервы Нацбанка увеличились почти на 26% или на 3 миллиарда 673 миллиона долларов. На сегодня они составляют 17 миллиардов 899 миллионов долларов. Об этом сообщил глава НБУ Степан Кубев. Увеличение резервов произошло в том числе за счет получения Украины первого транша кредита стендбай от Международного валютного фонда. И Международный валютный фонд готов к широкому диалогу с новоизбранным президентом Украины Петром Порошенко. Об этом заявил в Вашингтоне глава департамента внешних связей МВФ Джерри Райс. Он также добавил, что МВФ намерен продолжать сотрудничество с Украиной в рамках двухлетней программы стендбай в объеме 17 миллиардов долларов. В начале мая Украина уже получила первый транш более трех миллиардов. На сегодняшнем заседании Киевского горсовета депутаты создали рабочую группу по вопросам переименования Институтской в улицу Небесной Сотни. Сейчас в здании Киевской администрации работает наш корреспондент Виктория Лопатина. Она на прямой связи со студией по телефону. Виктория, здравствуй. Расскажи подробнее о работе депутатов. Приветствую студию, приветствую Екатерина. Как и предполагалось, вторая сессия началась в 11 часов утра. По словам Виталия Кличко, на заседании сегодня зарегистрировалось 112 депутатов. Мэр столицы поздравил журналистов с нашим профессиональным праздником. И депутаты перешли к первому вопросу на повестке дня про создание счетной комиссии второй сессии Киевсовета. Депутаты голосуют руками, так как счетная система все еще поломана после продолжительных дискуссий все-таки утвердили 9 депутатов и главу этой самой счетной комиссии. После чего депутаты перешли ко второму вопросу про переименование улицы Институтской в улицу Небесной Сотни. Практически единогласно было принято решение о создании рабочей группы по этому вопросу. Дело в том, что были выдвинуты различные предложения, например, на переименование не самой улицы, а моста над ней. Вот это все и будут обсуждать на гражданских слушаниях. Далее на повестке дня вопрос о создании рабочей группы по подготовке предложений насчет формирования постоянных комиссий в Совета Седьмого Созыва. Она, собственно, тоже была утверждена. Далее подошли к вопросу о первостепенных действиях по сохранению в коммунальной собственности хозяйственных сообществ, пакет акций которых принадлежат территориальные Киев они также были утверждены. А, сессия все еще продолжается, но я предполагаю, что она будет закончена буквально в ближайшие 15 минут, потому что а, все вопросы на а, повестке дня уже утверждены и обсуждены. Я продолжаю оставаться здесь и буду держать в курсе событий из Киевского совета. Да, спасибо, Вика. Виктория Лопатина была на связи со студией с новостями из Городского совета. Мировые лидеры прибывают в Нормандию, чтобы отметить 70-ю годовщину высадки войск союзников. На этом фоне проходят напряженные международные переговоры. Во Францию прибыли американские и польские президенты. Среди гостей также новоизбранный президент Украины Петр Порошенко, который, возможно, встретится с Владимиром Путиным. Однако официально это пока не подтвердили. В то же время Барак Обама уже заявил, что не планирует встречаться с президентом России. Среди гостей будет также королева Великобритании. Масштабный должны стать одним из главных европейских событий года. Изюминкой церемонии будет реконструкция исторических событий. Ну а далее на БТБ курсы валюты цены на горючее. Оставайтесь с нами и до встречи. We'll